Немец был силен и ловок, ладно скроен, крепко сшит. Он стоял, как на подковах, не пугай, не побежит. Сытый, бритый, береженный, дармовым добром кормленный, на войне, в чужой земле, отоспавшийся в тепле. Он ударил, не стращая, бил, чтоб сбить наверняка, и была, как кость большая, в русской варежке рука. Немец вдарил так, что челюсть будто вправо подалась, и тогда боец, не целясь, хряснул немца промеж глаз. И еще на снег не сплюнул первой крови злую соль. Немец снова в санки сунул, с той же силой, в ту же боль. Так сошлись, сцепились близко, что уже обоймы, диски, автоматы к черту, прочь, только б нож и мог помочь. Бьются двое в клубах пара, об ином уже не речь. Ладит Теркин от удара, хоть бы зубы заберечь. И покуда Теркин санки сколько мог в бою берег, немец сдвинул, словно штангой, да не в санки, а под вздох. Охнул Теркин, плохо дело, плохо думает боец. Хорошо, что легок телом, отлетел, а то конец. Устоял, и сам с испугу Теркин немцу дал леща, так что собственную руку чуть не вынес из плеча. Черт с ней, рад, что не промазал, хоть зубам не полон счет, но и немец левым глазом наблюдения не ведет. Как на древнем поле боя, грудь на грудь, что щит на щит, вместо тысяч бьются двое, словно схватка все решит. Бьется Теркин в драке зоркий, утирает кровь и пот. Изнемог, убился Теркин, но и враг уже не тот. Далеко не та заправка, и побита морда вся, словно яблоко-полявка, что иначе есть нельзя. Кровь сосульками, однако в самый жар вступает драка. Немец горд, и Теркин горд. Раз ты пес, так я собака, раз ты черт, так сам я черт. Бей, не милуй, зубы стисну, а убьешь, так и потом на тебе как клещ повисну, мертвый буду на живом. Отоспись на мне, будь ласков, да свали меня вперед. Ах ты вон как, драться каской, ну не подлый ли народ? Хорошо же, и тогда-то злость и боль забрав в кулак, незаряженной гранатой Теркин немца с левой шмяк. Немец охнул и обмяк. Теркин ворот нараспашку. Теркин сел, глотает снег. Смотрит грустно, дышит тяжко. Поработал человек.